Здравствуйте. Добрый день. Мы сейчас находимся на перекрестке улиц Полярных и семьи Кульженко. Здесь произошло масштабное ДТП. Столкнулось 4 автомобиля. Рено Кенга, Део Ланос, Рено Логан и вот это черное Део. Со слов участников ДТП именно водитель вот этого черного автомобиля нарушил правила дорожного движения. К чему собственно все и пришло автомобили стояли рено стоял впереди ланоса за ним стоял рено логан автомобили пропускали встречный поток для поворота налево в какой-то момент лоб лоб Автомобилю Рено в лоб шить две сплошные, вылетел вот этот черный Ланос, бьет Рено, Рено видите куда откинула, следом достается Ланосу, ну и Рено Логаны, после чего Део откинула, вот он занял полностью средний ряд. Участники ДТП говорят, что водитель был не в адекватном состоянии, его госпитализировали врачи скорой. Остальные участники ДТП физически не пострадали. Все разбросано, осло на дороге. все что можно сказать сейчас со стороны обалоний проезд практически невозможен огромная пробка стопилась мы остаемся на месте будем выяснять подробности дальше Шановні громадяни, всім доброго дня! Такі аварії, на жаль, в Києві трапляються регулярно, без тяжких наслідків, без трупів, але з повним руйнуванням автомобілів і з госпіталізацією людей. Тому, будь ласка, завжди ставте відеореєстратори, і завжди, будь ласка, приставайтеся посками безпеки, присилайте фото. Відео дуже дякую. Дякую нашому партнеру Magnolia TV за фото і відео з місця подій, поки ми не в Києві.